Послушайте шум. Привет. Привет. Это Тай. Ага, не солнечно. Очень даже солнечно. Алинка нормально. Захар в госпитале. Рано. С выздоровлением поздравлять. Тело пошло. Показываю тебя, дочь. Вот так. Меня выпустили ненадолго погреться. В госпитале папа наш дежурит. Что, скоро я буду в холодном и не менее сером Новосибирске. Везет тебе в Дубае, а я в Паттайе. Кто в Дубае? Не знаю, сколько градусов. Блин, не могу смотреть. Где мои очки? Один. Очки дай мои. Вот они. Абхазия, да, вот. Абхазский пейзаж. Это в Паттайе. Вот так мне видно лучше на солнце. Что пишет? 555 раз спрашивают, это где? В Египте. Да, это в Египте. Показываю вам море. Хуётекс. Волночки сегодня такие прям. Паттайи, Паттайи. Блять, показываю море. Кто еще раз спросит, ты где, того заблокирую нахуй. Мама, а можно на буйке? На буйки, тебя там смотри, волны, тебя ты свалишься оттуда. Ну, мам, я ж ходила. Сходи со мной. Привет. Да, обычный пляж. Прям готовы этот звук слушать бесконечно. Ростбиф, мое любимое блюдо. Обратно послезавтра. Ну, Russian tourists, как всегда. Да, сзади отель Центара. Домой послезавтра. Мам, смотри, она реально с позолотой. Дай покажу ракушку. Покажи ракушку. Сейчас Марина, еще... привет. Вот. Тут даже крупные есть. А сегодня я нашла малька.
самолет. Ты сама. Это моллюск. И я его... Мы на 9 дней приехали. У Лины же школа. Какой звук? Что какой звук? Отдыхать? Ну, дороже, чем было раньше, конечно. В 2 раза примерно. Ростбиф? Нет, не готовила дома. Мне 32. Мама, солнце садится. Садится, дочь. Делают закрытые ракушки. Что, нам ножки показывают? Ножки. Скоро эти ножки будут в угах по снегу, блядь, стирать. Показываешь? Спасибо. Тут мы прыгали с мамой на волнах. Слушай, прям волны такие кайфовые. Вчера вроде сильнее, кстати, были. Нет, искусственные губы.